Оттягивают Фрэнка. Фрэнк повержен. И теперь наша команда переходит в наступление. Брок передает мяч Мортису. Ломает стену. И гол! Идет эпичное сражение. Пенни против Шелли. Шелли против Пенни. Бомбы. Кто же победит? Роза. Динамайк с Мортисом смеются над командой противников. Пытаются забить, но промазали. Шелли хочет начать свой путь к чемпионству, но ей как-то все не удается. Тут ее встречает Леон и с другой стороны окружает Бо. И блин, ё-моё, остается 756 хп. Она убивает Леона, дает тычку в Бо и убивает его. Но тут она пытается взорваться на минах и еще и Ворон мешает. Но она все равно побеждает. Роза убила Мортиса и решила просто посидеть в кустах. Но тут ей дали мячик противники, и она решила забить. И вот именно из-за вот таких вот резких поворотов событий я обожаю Гравелбол. Вот смотрите, Ворон перепрыгивает всю армию и забивает гол. Красавец! Биби оказалась в очень неудобной ситуации, ведь за ней бежит робот. И тут, ко всему прочему, еще и появляется Шелли с 10 банками. И, казалось бы, шансов у Биби просто нет. Ее окружили. Но тут она делает 300 IQ мув. Она обходит робота, отталкивает его. И теперь робот бежит за Шелли. Шелли ультует, оставляет совсем чуть-чуть хп. И Биби опять ее отталкивает. И все. Шансов у Шелли не осталось. Красота! Пул бежит за Эль Прима, и это уже выглядит довольно-таки весело. Гонки такие вот. Но теперь они ультуют в один и тот же момент. Пул промахивается и улетает в яд. А в этом реплее Эль Прима невероятным способом спасает ворота, ультует и с помощью своей пассивки, убегая от всех своих врагов, запросто забивает гол. Биби вновь врывается в игру и разносит всех своих противников с помощью своего крутого шара. А тут в Кольта, видимо, вселился снайпер, и он убил сразу же всю команду противников. Беа против 2 пулов. Эпичная схватка начинается. Один пул уже умер, и осталось победить всего лишь второго. Он ультует, но промазал и умер в облаках. Бо сделал гениальный ход, оставив мины у ворот. И тут они взрываются, делают дырку и гол. Ох-ох-ох, этот коктейль погубит ни одного персонажа. Вот Карл его съел, и сейчас хобана, минус Барли. И Ворон аккуратно пытается подойти, но неудача. А вот этот Спайк просто может сказать огромное спасибо Джину, ведь Джин сам помог забить себе. Динамайк просто решил прогуляться в лесу, прыгает, веселится, смеется, но тут приходит злой Мортис и пытается одолеть Динамайка. Но Динамайк продолжает развлекаться и просто прыгать. И, естественно, побеждает Мортиса. Мортис заснул или же ушел в ВК. И все. Но тут прилетают мины и не трогают его. И Мортис побеждает. Пайпер и 8-бит отчаянно сражаются за победу. У них нету почти что банок, а у их противников целых 13 банок. Ё-моё! Пайпер приходится улететь с места бойни и найти себе коктейль. Тем самым она почти что убивает Тару один шот и плюс 5 банок. Отличный результат. Но тут Эмс находит коктейль. И у Пайпер все меньше шансов. Но тут она красиво попадает, остается 200 хп, но Эмс прячется, и приходится вновь идти в атаку. Пайпер улетает. Тара восстанавливается, и все опять сначала, и Пайпер в итоге победила. И вновь сражение за ворота. Мистер Пи кидает мяч, но Дэрил в последний момент ловит. Мортис стремится к воротам противников, бежит, но мяч получает Джин, передает Розе, а Роза тупит и передает обратно Мортису. И тем самым Мортис забивает.
Это сражение, чуваки, вам тоже очень сильно должно понравиться. Следите за маленькой фигулинкой, которую выпустил мистер Пи. Она сейчас убьет напросто Фрэнка, и мистер Пи победит. Господи, какой смех. Тем временем у нас в бравл-боле идет эпичный прессинг ворот противников. И теперь остался всего лишь один рикошет, но он убивает всю команду, бежит к воротам и... Блин, время закончилось. У Дэрила не остается шансов на победу, он убегает. Но и это ему не поможет. Он пытается убежать с помощью ульты, но его прибивает Мортира. Синяя команда идет к воротам и уже совсем близка к победе. Но тут они отдают мяч своему противнику, и он этим мячом сразу же забивает. Джин против Шельки сквозь стену. Схватка начинается. Джин сейчас использует ульту и сделает максимально красивый прыжок. И победит, естественно. Команда противников успешно отражает удар, однако рикошет забивает сам себе. Всеми любимая Беа начинает сражение против Джина. Раз удар. Обходит с другой стороны два удара. Убийство. Тут прикатывает Дэрил, но тоже отхватывает леща. И остается совсем чуть-чуть хп. Облака поджимают, а тут еще и Шелька с коктейлем. Она ломает забор, но Беа побеждает. А сейчас, чуваки, будет прыжок веры. Ну и, естественно, победа. А вот это, господи, это самый косой Фрэнк. Он выпил коктейль и ни разу не попал по Джесси.